Їх троє у кожного власний світ, та є те, що їх об'єднало. Бажання показати, що і в Україні можна провести незабутній вікенд. Тож у вільний від роботи час ведучі першого вирушили до першої столиці України міста Харків. Ходімо. до Интерсити, до Мчатова, до Харькова буквально за 4 часа с комфортом и со всеми удобствами. Присоединяйтесь! Мех проспектів та бетонних стін ніжиться Харків, індустріальний та науковий центр країни, а також творче місто, де кожен турист відшукає собі розвагу до душі, будь-то тривалі прогулянки із замилуванням архітектурою, посиденьки в кафешках, арт-виставки чи рок-концерт. Відтак слід обов'язково відчути неповторну енергетику і атмосферу цього динамічного та різнобарвного мегаполісу. Попередній програмі народний артист України Володимир Горянський розкривав таємниці будинку із химерами. Голом, якщо пам'ятаєте. Крім того, відомий актор прогулювався площею свободи, що найбільша в Європі. Сама велика площа. І побував на дзвіниці Успенського собору. І залишився ціл і неврідім. Натомість віце-міс Криму Алла Тулинська завітала до найстарішого в Україні ботанічного саду. А, ми що це а згодом ведуча вирушила на найбільший в Україні ринок Барабашова. Крута! Шоумен Геннадій Попенко встиг відчути себе справжнім харківським пожежником. Після цього ведучий ризикнув прогулятися біля будинків привидів. Відсували карму. Це дивовижне місто продовжує нас радувати. Я зустрів в центрі міста моржів. Где ти їх знайшов? На річці, мабуть. З такими кликами. А... А, ну, а я думала, прям ти про Запоп... ліплі говориш. А, то не, людей. Закаляйся, если хочешь быть здоров, постарайся. Позабыть про докторов, водой холодный, обливайся, если хочешь быть здоров. вы продвигай, да? Да, да. Почему вы тренируете роботы, скажите, будь ласка? Ну, это заряд бодрости определенный. Угу. Я, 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 жил возле моря и привык купаться каждый день. к ага. сожалению, моря нет. Вот, я продолжаю купаться там, где есть. В Харькове больше купаться нет. Почему вы тут берете воду? Что тут за особливая вода? Ну, это лучшая вода в Харькове. А ще прямо над цим сарженим яром е проходить канатна дорога. Проїзд на канатній дорозі коштує 15 заготованих добродня гривень. Якщо ви заєць з ростом е менше як 110 см, вас не пустять. Ну а якщо Спасибі. нормальна людина видають квиток. Раніше канатною дорогою користувалися робітники двох заводів ФЕД та ХАЗ, для того, щоб якнайшвидше діставатися до роботи. Ну а тепер це забавка для таких, як ми і з вами. Ті, що люблять е, активні, майже екстремальні відчуття 26 метрів над землею. Ось в такому форматі ви можете провести дивовижних 18 хвилин в один бік. Красиво, релаксуючі. Ну а якщо в цій кабінці буде ще й ваша друга половинка, романтик вам забезпечений. Знаєте, дуже люблю подорожувати з порожніми руками, щоб не було ніяких валіз. Максимум це мінімальні наплідки. І ясно, що коли дівайс поміщається тобі у кишеню, це не може не радувати. Я была на колесе обозрения. Колесо обозрения, которое находится в парке имени Горького. Удивительное место. Самый настоящий рай для детей. Харьковский Диснейленд. Невозможно не заметить колесо обозрения. Оно прям в самом центре детского парка. Побежали. Побежали. Можно посмотреть на американские горки с высоты, на катапульту. Да, конечно, рационов здесь много. Город, как на ладони. Весь Харьков видно. Ну холодно очень. Холодно. Внизу холодно, а наверху я могу себе представить. Ветер дует холодно, но очень красиво. Ну вот наконец мы нашли французскую карусель. Я уже спешу покататься на ней и загадать желание, потому что говорят, если три раза ты прокрутишься, э, то все твои желания исполнятся обязательно. Во времена моего детства таких каруселей, к сожалению, не было. И я еще вот с такого возраста мечтала на ней покататься. Сегодня сбылась моя мечта. Я хочу сказать, что в Харькове очень много скульптур, много памятников замечательных, и я решил сделать вот такой своеобразный рейтинг скульптур. И... Топ-10. Да, и посмотрим, что из этого получится. Итак, открывает наш рейтинг крупнейший в Украине памятник Мечу. Весит он 2 тонны и установлен прямо в том месте где со времен СССР обсуждались все футбольные новости. И теперь символ Харьковского футбола стоит на этом месте. И все болельщики практически со всей Европы с удовольствием фотографируются с этим мечом. И я тоже сфотографировался. На улице Петровского обитают Элочка Людоедочка и лейтенант Шмидт Ильфа и Петрова. Эти утонченные бронзовые персонажи на девятом месте нашего рейтинга. Восьмое место – памятник программисту. Серьезнейший айтишник сидит во дворе Харьковского национального университета радиоэлектроники. Около педагогического университета увековечен бронзовый образ первой учительницы. Заслуженное седьмое место. А это Михаил Булгаков сидит на лавочке с котом бегемотом. Они поглощены интереснейшей беседой. Не будем им мешать. Отдаем магическое шестое место нашего рейтинга памятник трубочисту. С цилиндром в руке он буквально висит на трубе котельной бывшего пивзавода. Ну что же, удача приносит трубочисту пятое место в нашем рейтинге. А это памятник влюбленным. В Британии, кстати, есть подобное творение. Этой худенькой харьковской парочке мы отдаем четвертое место. На третьем месте расположился легендарный Высоцкий. Он стоит с гитарой в руках на гранитном постаменте в виде смятого листа бумаги. Обратите внимание, на нем высечены строки из его стихов. А это бронзовая скульптура скрипача. Расположена на углу крыши здания. Почетное второе место. И первое место. Его занимает не один памятник, а целый сад скульптур на Сумской виолончельный оркестр. Три музыканта составляют целый оркестр. Но это еще не все. Если мы повращаем эту культуру, то увидим еще массу инструментов. Многие туристы любят фотографироваться с этим шаловливым мальчуганом. Этот юный фотограф так увлекся своим делом, что не заметил, как ему на ботинок села птица. А, проезжаючи спальным районом, я был вражен. На фасаде будинку, здається, в 17 или 19 поверхів, на весь бичный цей на весь фасад, 43 метри, здається, він займає, був намальований Шевченко. Це хлопці вручну руцями своїми малювали. Думи мої. 70 метрів Шевченка внесені до національного рекорду України, так? Так, так? так. Скажіть, будь ласка, як довго робили цю красу? Ця краса від початку до фінальної завершальної крапки робилася протягом місяця. Ти художник, який займається стріт-артом. в принципі, так теоретично не складно стояти напроти гаража і малювати або стіни в людській зрісти малювати. Як ви зробили це? Це ж 17 поверхів, чи скільки тут поверхів. Як це робиться? Це, ну, коли знаходишся перед малюнком, ти в принципі не розумієш, що вже трапляється. Ну, я не знаю, я не хочу казати слово транс. Та, такий стан, коли ти розумієш, що в тебе око більше, ніж розмах твоїх рук. От, і ти малюєш вже ну, я гадаю інтуїтивно. Скільки робіт по Україні або по Харкову? Та не знаю, мабуть, більше сотні. Це історична робота, яка є в книзі рекордів України. І не зафіксувати себе на фоні такої роботи було б дивно. Перетворимо ноутбук на планшет і зробимо невеличке селфі. Подивіться, ось таке селфі. Зробили. Ну, чтобы вы не приплыли, це Шевченко, а це я. <laughs> Класс! Генка. <laughs> mm -hmm. э, помнишь, когда во Львове э, Володя мне сделал сюрприз. Э, и в общем-то он меня повел в необычное место. Она дороже ресторацию. <laughs> я да. нашла, как ему отомстить. <laughs> Володя, идемте, я вас поведу в такое место. Алла. Идемте, идемте. Да, Такого в Украине больше ты не нет. Какие-то гаражи. Вы тут аккуратней? Идемте. Алла, куда ты меня тянешь? Это, это ваше любимое место? Музей. Интересно, музей в таком месте? Это музей гаражей? Это музей истории секса и культуры разных. Мне Володя и рассказывал, и показывал, и все, что хочешь. Она меня привела, я ей все рассказывал. эротику от простой извини порнографии понимаешь вот я здесь вижу сразу хочу обратить внимание ну давай вот здесь это ну это наверное только появилась фотография и вот уже такие эротические фотографии вот таких замечательных женщин которые вызывают какой-то ну восторг но это же это красиво. красиво конечно А я вот даже слышала, что в некоторых странах существуют праздники, посвященные. Вон фотография Японии, видишь? Да. Там до сих пор празднуют праздник э, фалоса. Э, это Вы, символ, сарвачка, символ э, Фалос – это символ плодородия и во многих странах. Я даже слышала о том, что по группе крови можно определить свой сексуальный потенциал. То есть, если у вас э, вторая группа крови, то вы, к примеру, способны выкладываться на все 100%. Ты можешь много первый, даже ты... не говорить, по-моему, вот здесь таблицы и примеры вот именно этого анализа по группе крови. Я думаю, что сейчас после музея Роса можно поговорить вообще о высоком. Я решил все-таки вот ее повести в Харьковский планетарий. Вот смотри, это наша Земля. Ого, такая огромная! Такая огромная и красивая. А сейчас я тебе покажу, что за ее пределами Хотел. пошли. Харьков ⁇ самый космический город. Во всяком случае в Советском Союзе. Потому что здесь создавались все системы управления. Даже э, полеты Гагарина, вот здесь есть манекен. Из Карькова вышло очень много космонавтов. Да? Да. А вот Игорь Березюк. Здравствуйте. Основатель, создатель, я не знаю, как вас назвать, музея. Здравствуйте. У вас прекрасное место. Ну, Игорь, смотрите, вот как бы с этим нам все понятно. Но не совсем понятно вот с этим. Вы можете мне объяснить, почему такой большой стенд именно посвящен вот этим уфологическим героям? Сейчас такое время, когда то, что было под запретом секретно раньше, жизнь во Вселенной, инопланетяне, уфология, сейчас это становится явным. В Харькове открыт первый в Украине музей уфологии. И вот как раз экспонаты этого музея свидетельствуют о том. Вот эти э, пысанки, вы можете объяснить, каким образом они сюда попали и почему они здесь? Дело в том, что пысанка – это модель Вселенной, и это одна из самых первых моделей Вселенной, которой э, возможно до 8 тысяч лет. На Марсе была? Нет, не была. Да кто же там был? Ну, может быть, во сне. Ну, во сне я не была. Сейчас ты побываешь на Марсе. Все такое же красное, как и на Марсе. А почему Марс красный оранжевый? Когда-то Марс столкнулся с планетой Файтон. Изгорел. И он настолько обуглился, что вот превратился в такую красную планету, такую, как, знаешь, как ржавчина. Но там находят русло рек. И думаю, что, наверное, там была жизнь, а может быть, она и есть. Недавно смотрела кино про космос. Я так хотела с побывать. А теперь я тебе хочу предложить побывать вообще во Вселенной. О Класс! Это получается, вы мне подарите, если не Вселенную, то хотя бы одну маленькую звездочку. Нет, это не я подарю, а подарит тебе это Харьковский планетарий. Ми готові. Я вирішив, якщо ви полізли вгору, я вже буду антагоністом полізу вниз. Під Харковом прямо під центральною частиною є велика мережа підземних ходів. Якщо вам здається, що тут забагато машин, людей, все занадто метушливо, Знаєте, цією дорогою можна пройтися спокійно, релаксуючи, але під землею. Саме на цьому місці є підземелля. Ходімо. Пожалуйста, это просто подвал или что-то серьезнейшее? Это продолжение подвала, это система подземных галерей, которая уже вот по нашим исследованиям соединила как минимум подвалы пяти пятикупических домовладений с подвалом Успенского собора, одного из самых старых сохранившихся соборов последней четверти XVIII века. Они еще все Во-первых, их можно было использовать как продолжение своих подвалов. центральная часть была не очень хорошо замощена. Угу. И в городе объявляли так называемые грязевые каникулы. То есть студенты учились не так, как у нас сейчас, а в зависимости от погодных условий. И намного проще было соединить 10-метровые или 20-метровые галереи и два подвала, чтобы можно было использовать и для хранилища, и для коммуникации. Ну и купцам, напевно, было зручно переносить товар без мита. Безусловно. Начинка. Использовать и в качестве хранилища, контрабанды Что к раскопок все находки которые есть это последние 100 120 лет печная задвижка конец 19 века скорее всего вот такая вот плитка одного из самых известных харьковских заводов никого року это очевидно, последняя четверть 19 века. Вам я тут бачу копаты и копаты, что один, шо Безусловно. Бить, так? Безусловно, это насыпной грунт. Э, с тем, чтобы этот ход расчистить, и можно было бы использовать в качестве музея харьковских подземелья, о чем мы мечтаем, нужно вывести не меньше 10-12 самосвалов вот такого вот мусора. я сходила в один из лучших салонов красоты в городе, для того, чтобы меня привели для в божеский он... вид. Для того, чтобы они сделали тебя харьковьянкой? Да, и я стала похожа на настоящую королеву. Все, да? Спасибо. И когда отражение в зеркале показало мне уже настоящую харьковскую королеву в лице меня, я отправилась покорять ночную жизнь города. Танцы до утра, громкая музыка, феерические шоу. Мне кажется, я попала по адресу. Воспользуюсь советами подруг, пойду в караоке. Красуня Алла одразу знайшла собі харківського кавалера. Я прогулявся нічним містом, знайшов одну з найвищих будівель і з висоти двадцять там якогось шостого здається поверху, подивитися на Хар... подивитися на Харків нічний. Подивіться, наскільки це красиво. Вот бы здесь устроить романтичний ужин, да це можна тут робити. Ну, от ми дісталися на одну з найбільших харківських будівель. Той будинок, 24 поверхи. Відчуття дивовижне, все видно, все красиво. На цей дах за романтикою приходять закохані. Тут влаштовуються романтичні вечері. Антураж вже є, готовий. Не вистачає свічок, музики, лобстерів. Ну і після такої краси, звичайно, захочеться трохи повалятись. Не вікторіанське ліжко, але непоганий гамак. Харкове до зустрічі за тиждень. Дивіться у наступній програмі, ви побачите, яку скелю підкорив Геннадій Попенко, де Володимир Горянський проїхався велосипедом. Це я вибрав Велосипед, та як Алла Толинська стала вчителем гольфу.